А здесь, дорогие друзья, вы можете наблюдать, как педантичный Семен собирает свой рюкзак. Семыч, как себя чувствуешь? В маршрутке укачала. В маршрутке А укачала? так готов к трудовой обороне. Идти готов? Я. Покорять перевалы, покорять себя в первую очередь и всех окружающих. Готов, да? Ой, щас Ну, я замечательно. покорю. Так, все забыл. Молодец. Взял. Каремат остался.